Всем привет, членам банды Лесные Монстры. Сегодня мы с вами вот с нашим главарем. Его, если что, зовут Николай Степаненко. Все вопросы к нему. Степаненко Николай Олегович. Да, все вопросы к нему. Если что, мы сегодня будем жечь костер, чтобы наши конкуренты нам завидовали. Сперва мы должны положить сюда снизу картон. Кто в коммунарке может к нам присоединяться. Да, те, кто в коммунарке, сразу же пишем нам либо в ТГ, я, наверное, оставлю личку, да, оставлю личку, мою лично, или же Николая. И вы можете спокойно писать и вступать в нашу банду, будем с вами видеться, и обязательно пишите свое имя. Предлагаю потом сверху сюда картон. Вот так. Нет, убери картон. Картон есть. Да, давай сверху вот сюда еще. Каждый выбирай, все, хватит. Почему? Ну хватит, чтобы жизнь малины не казалась. Давай зажигалку. Давай. Ребят, если что, все видео делать будет он. Я буду оператором. Ну как? Так. Так я ж тебе ее, по-моему, дал. Нет, я тебе ее потом отдам. Вот это. YouTube, если что, не бань. Все безопасно. О. Не матерись, пожалуйста. Я это потом запикаю, наверное. Хотя не, нафига. Во. И сверху. Нет, стой, еще не разгорел. Да, не загорел. Наоборот, как раз таки он и будет. От картончика. Ох, запашок пошел. О. Смотрите, ребят. А? Он уже горит, Колян. Да. Давайте. Давай Николай Олегович поймем. Да, Николай Олегович. Ребят, если что, к нему обращаемся, Николай Олегович. Давай. Можете, если в чате, можете Колю называть, мне похуй. Мне похуй. Да. На, зажигай. Спасибо. Любовь. Ребят, знакомьтесь, это наша личная зажигалочка. За нее лайк. Лайк, подписка, комментос. Да. Если YouTube, как всегда, не отключит. Я предлагаю добавить немножечко экстримчика и... Чего добавить? Немножко экстримчика. Смотрите, что у нас тут есть. Вот есть матрас, но мы его не сжигаем. Если что, это место секретное и никто не знает. Кстати, Колян, смотри, вчерашняя газировка осталась. Блять. Оранж. Так. И, ребят, мы сейчас... Если ты не вот, даем бигмак. Да. Все, давай. Так, только надо было его на огонь кинуть. Да, не успели, ладно. Не успели, так не успели. Колян, разорви, пожалуйста, этот картон. Я оператор, я не могу этого делать. Если хотите влоги, ребят, сразу пишите. Мы будем делать влоги также. Также у нашей банды есть казна. Кто не знал, просто у нас есть казна и каждый... Скидываемся по 300-200 рублей. Да, примерно так. Если у вас нет возможности, то это не кик из банды, это как бы окей. То есть мы не будем выгонять из банды тупо за то, что у вас нет денег. Мы это не воспринимаем как должное, это по желанию мы скидываемся. Но банда будет очень благодарна вам. Все. Ну, как бы это основная обязанность скидываться каждую неделю. Колян, я тебя попросил картон разорвать и сверху положить. Ну это я, блядь. Сделай это, пожалуйста. Там кто-то кричит. Колян, ты слышал, там выстрел из ружья был? Там слышал? Пух. Блядь. Колян, можешь, пожалуйста, не материться? YouTube много матов не пропускает. Тот самый Венди. Да, пожалуйста. Он, по крайней мере, некоторые из них запикивает. Нет, он ни один мат не запикал. Смотри, вот так вот кладешь, оп. Прям вот вблизь. Вот так вот. О. Только аккуратно это надо делать. Колян, тут есть салфетка, я ее кину туда. А? Тут есть салфетка, я ее туда кину. Давай. Помнишь, как мы вчера сделали яростный огонь? Да, у нас вчера, ребят, прям вот сюда все пошло и начало гореть. О! Вот сейчас будет хорошо. Да, ты анимировать умеешь? Нет. Блин, обидно. Я в капкуте умею монтировать. Немножечко. Давай, чуть-чуть.
Давай. Во, ребят, смотрите, какой полный. Колян, ты чуть подальше от него положи, чтобы оно распространилось. Слышите? Кстати, ребят, если что, я оператор и по совместительству хозяин телеграм-канала. Меня зовут Егор. Можете ко мне обращаться как просто Егор, Егорка в любом случае. Но лучше всего Егор Константинович. Буду очень признателен. Сейчас, я подожду пока, а то я сейчас могу положить, и оно разлетится от ветра. А больше стрим сделаем? Стрим. Да. А нельзя с телефона в стрим вывести. Колян, занялось там снизу. Бей его. Бей. Вот. Колян, давай быстрей. Да отойди. Оно там снизу, Колян. Да отойди. Оно начинает гореть. Вот, вот, ребят, если вдруг у вас начало снизу гореть, то просто берете его, бьете палкой. Ну или чем-то еще. Да, оно превращается в угли и начинает тупо тлеть. Узбеки заебали. Колян, ну хватит материться. Ребят, если что, кто члены банды, это узбеки, таджики, в общем, мусульманской веры, не обижайтесь на этого придурка. Я уважаю все веры. Колян, там еще снизу, там... Блядь, да похуй. Колян, ну... Вот так. За Донбасс, ёпта. Ага, конечно. Ага, за Донбасс. Давай. Жизнь воинства не казалась. Колян, подожди еще вот чуть-чуть вот эту палку. Ножи в кармане, вперед, мусульмане. Вот именно. А? Мусульмане топ, буддисты топ, и вообще все веры топ. И христиане тоже топ. И католические, и православные. Дай-ка. Колян, картон! Я тебя когда попросил еще его это? Так я его... Бля, ну, блин. Колян, давай картон рви. Рви и клади на него, он Всё, займется. короче, стоп, камера. Не, никакой не стоп. Давай, ребят, если что, вот вы сейчас давайте до 10. Колян, оно сейчас упадет. Не надо. Не ссы, ложи в кармане, вперед, мусульмане. Колян, оно сейчас упадет. Смотри, учись у мастера. Ну, да, ребят, наш главарь мастер. Короче, если что, предупреждаем сразу. Мы будем, когда ходить на стрелки, мы будем надевать маски сразу. Да, у нас есть пневматические пушки, ребята. Скидываемся на них мы все сами. То есть мы не будем кому-то за свои деньги покупать пушку. Каждый ее покупает либо себе сам, либо помогаем друг другу по возможности. А ты мне поможешь купить? Ну, типа, за меня купишь попросту? Нет. У тебя и так нож будет. Тем более ты не будешь на стрелке ходить, ты наш главарь. Я обязан ходить на стрелки. Только если... Я командир, главарь и так далее. Блин, Колян, ну положи еще хоть чуть-чуть. Что хочешь? Жалко, у нас кончилась жидкость для розжига. Ой, бля, и не говори. Все, осталось только деревяшки класть и все, типа. Угу. Потом, если что, ребят, в следующем видео будем показывать дошек, как мы едим возле этого сожженного костра. Давай еще вот так подкинем. Сюда надо больше сухой листвы класть. Еще чуть-чуть. Вот так. Блять. На меня мой пот кончил. М? На меня мой пот кончил. У тебя нет пода. М? У тебя нет пода. На мой лоб посмотри. Но это не пот. А что это? Это конча? Чел, ты понимаешь вообще, что такое пот? Да. Блять. А, под. Я думал, под. Ты говоришь типа вейп. Русский пот. Бля, ты вейпер, конечно. Да. Ладно, ребят, давайте мы, в общем-то, уже будем на этом заканчивать. Все, тут такое уже потухает. Всем спасибо за просмотр. Как всегда, тот, кто не присоединился к лесным монстрам, быренько берем, заходим в телеграм-канал, заходим в группу в WhatsApp. Я, если что, на нее оставлю ссылочку в телеграме, когда приду домой. И, в общем-то, ребят, заходите, будем очень рады вас там видеть. Всем спасибо за просмотр. С вами был, как всегда, я, Егор Константинович, Николай Олегович.
Всем спасибо и пока. Колян, ну давай, говори пока. Пока.